Роберт Рождественский. Баллада о таланте, боге и черте. Все говорят, его талант от бога. А ежели от черта, что тогда? Выстраиваясь медленно в эпоху, ни шатка, ни валка шли года. И жил талант, больной, нелепый, хмурый, всего Гомера, знавший на зубок. Его считал своей креатурой еще тогда существовавший бог. Бог находил, что слог его прекрасен, что на земле таких наперечет, но с богом был, конечно, не согласен. Еще тогда неотмененный черт. Талант у черт шептал, опомнись, бездарь, кому теперь стихи твои нужны? Ведь ты, как все, погибнешь в адской бездне. Расслабься, не отягощай вины. И шел талант в кабак и расслаблялся. Он пил всерьез, он вдохновенно пил, так пил, что черт глядел и умилялся. Талант себя талантливо убил. Бог тоже не дремал в каморке ухлой, где стол, перо и пузырек чернил. Бог возникал раскаянием на утро, загадочными строчками дразнил. Вставал талант, почесываясь сонно, утерянную личность обретал. И банка огуречного рассола была ему нужнее, чем нектар. Небритый, с пересохшими губами, упрямо ждал он часа своего, и строки на бумаге возникали, как письмена, отдельно от него. И сколько было гнева и напора само возникновение этих строк, талант как на медведя шел на бога, и черт искучивал бараний рог. Талант работал зло, ожесточенно, перо макая в собственную боль. Теперь он богом был, и был он чертом, а это значит, был самим собой. И солнце выходило над строкою, крестился черт, и чертыхался бог. Да как же смог он написать такое? А он еще и не такое мог.